of course. Конечно же, это очень известный баджан. We should understand the meaning. И мы должны понимать его перевод. Narottama Das Thakur is praying to Lord Chaitanya and Lord Nityananda that you are very merciful. Narottama Das Thakur молится Господу Чайтанье и Господу Нитьянанде о том, что это очень милостивое воплощение Господа. On this particular song, it's Lord Chaitanya is praying. И именно в этом баджане Нартама Дастакуру молится непосредственно Господу Чайтанье. First of all, he begins by praying to Lord Chaitanya. То есть он начинает свою молитву с молитв, с обращения к Господу Чайтанье. And he prays to Lord Chaitanya that I am very fallen, so you please be merciful to me. И он молится ему, Господь, я такой падший, пожалуйста, будь милостив ко мне. And he said, he prays to Lord Chaitanya, you are Patita Pavan, you have come to deliver the fallen soul. И он обращается к нему, ты Патита Павана, ты специально пришел, чтобы освободить падшую душу. So there is no one more fallen than me. И нет никого более падшего, чем я. So my claim is first, you should deliver me before all the others. И поэтому я молюсь тебе, пожалуйста, освободить меня перед всеми остальными, потому что я самый падший. Of course, Narottama Das Thakur is a great devotee, but he's very humble. И мы должны понимать, что Narottama Das Thakur это очень великий преданный, но при этом он очень смиренный, он очень скромный. Narottama Das Thakur was not born in a Brahmin family. Narottama Das Thakur был рожден не в брахманической семье. So when he began to initiate people who were Brahmins, there were some problems. И поэтому, когда он начал давать посвящение тем людям, которые были из брахманических семей, начались некоторые проблемы. It was unheard of someone who was not born in a Brahmana family becoming a guru and giving initiation to people who were Brahmins. Потому что это было неслыхано, чтобы кто-либо рожденный не в семье брахманов начал давать инициации, начал проповедовать. And many brahmanas came, and they came with the king, and they came to protest, and they brought the king, and the king came with all the brahmanas, and they were going to arrest Narottama Das. They came with the king. They came with the king, and the brahmanas who were complaining against Narottama, they all came together. И брахманы настолько были возмущены всем происходящим, что они даже сподвигли короля прийти вместе с ними, чтобы арестовать Нартама Дас Такура. But on the way they were coming to find Narottama Das Thakur, and on the way they came through a village where some of his disciples were living. Но на пути в поисках Нартама Дас Такура они проходили через деревню, в которой жили некоторые последователи Нартама Дас Такура, его ученики. And these disciples were actually Brahmins. They were born in Brahmin families. И вот эти его ученики, они были брахманами, потому что они были рождены в брахманических семьях. But they disguised themselves to look like just simple merchants in the market. People selling things. They were selling goods. Но они выглядели такое ощущение, как будто бы простые торговцы, потому что они торговали на базаре, на рынке какими-то определенными вещами. One of them disguised himself and he was making pan. You know how in India they chew this pan and betel? They have this thing that makes their mouth all red. They chew this a substance called pan. And they offer it to Krishna also sometimes. Например, вы знаете, что в Индии есть легкий наркотик, называют пан. Во множестве мест в Индии они его делают и более того даже предлагают Кришне. Так вот один из его учеников, он делал такой пан. So one of them was making pan, and the other one was selling clay cups. Clay cups, which, you know, in India they don't have plastic cups or they use clays made from earth, made from mud. Mm-hmm. So one was selling cups. Да, и другой из них был замаскирован под такого изготовителя, как не гончара, но с именем они изготавливали эти глиняные чашки. So the king came with all the brahmanas and they wanted to purchase these things. И король пришел с этими брахманами и хотел кое-что купить эти вещи.
they were talking to the vendors and these two vendors in the market, and they were surprised that they were speaking to them in Sanskrit. И когда он начал говорить с этими торговцами на рынке, он удивился, потому что они начали разговаривать с ним на санскрите. Usually common people wouldn't speak Sanskrit. Потому что обычные люди, они не столь, чтобы, знаете, на санскрите много говорят. И когда он их спросил, они открылись ему: да, мы последователи, мы ученики Наратама Даса Такура. So they began to debate with them about the philosophy. И они начали разговаривать на философские темы. And they were defeated by these two men. The Brahmanas were defeated by these. И когда начали обсуждать какие-то философские аспекты, они были полностью повержены этими двумя якобы торговцами. So the Brahmanas and the king, they all understood, if we cannot even defeat these two people who are just selling things in the market, then we will never defeat Narayana. И после того, как они были повержены в этом философском споре, они сделали для себя один вывод, что если мы даже не можем победить в этом определенных дебатах даже торговцев на рынке, то о чем говорить уже, чтобы спорить с самим Наратам Дас Такуром. So they gave up, they went back home. И они сдались и вернулись обратно, бросили затею. So Naratam Das Thakur, he was initiated, he had actually gone as a young man, he'd gone to Vrindavan to study in the Gurukula of Jiva Goswami. И Наратам Дас Такур, будучи совсем молодым человеком, он отправился в Вриндаван, чтобы обучаться в Гурукуле под предводительством Живы Госвами. And while he was in the Gurukula in Jiva Goswami studying, he had the dream, and he was told in the dream by Lord Chaitanya or by Lord Krishna that you should take initiation from Lokanath Das Goswami. И когда он был в Гурукуле, когда он учился у Джива Госвами, ему приснулся сон, в котором сам Господь Чайтанья сказал ему, что ты должен принять посвящение у Локанатха Даса Госвами. But Lokanath Das Goswami said, no, I'm not taking any disciples. Но Локанатха Дас Госвами сказал, я не принимаю никаких учеников вовсе. So Narayana went home, but then again had another dream, and Krishna told him, you have to take from Lokanath Goswami. You have to take from him, no other person. И после того, как ему было отказано впервые, он вернулся домой, но затем ему вновь приснился сон, во время которого Господь Чайтанья вновь ему сказал, ты должен принять посвящение именно у Локанатха Даса Госвами и ни у кого-либо другого. So Narottam came back and pleaded with Lokanatha Goswami, please accept me, please accept me. И Наратама Дас Такур вернулся к Локанатху Даса Госвами и начал молить его. Он начал умолять его, пожалуйста, прими меня своим учеником, пожалуйста, прими меня своим учеником. So Lokanath said, no, I'm sorry, I don't want to have any disciples. И Локанатха Дас Госвами сказал, прости, но у меня не будет никаких последователей. There are many other qualified persons you can take initiation. Вокруг достаточно много квалифицированных вайшнавов, которых ты можешь принять инициацию. Rupa Goswami is there, Sanatana Goswami is there. Rupa Goswami is there, Sanatana Goswami is there. There are so many others there, you can take from them. И столько много других достойных вайшнавов, ты можешь принять инициацию у них. But Krishna was telling him, no, you have to take from Lokanath Goswami. Но Кришна ему сказал, что нет, ты должен принять инициацию именно у Локанатха Даса Госвами. So Narottam would go, and he would go secretly, and he would go secretly to the ashram, to the place where Lokanath was living, and he would clean the place for him. И Narottama Das Thakur втайне пробрался в ашрам, где жил Локанатха Дас Госвами, и, как сказать, не очистил. В общем, да, очистил то место, где тот пребывал. And Narottam would even find, he would go to the place where Lokanath was bathing and where he was evacuating, where he was passing stool and urine like that, and he would go there and he would clean that place as well. И также он направился в то место, где Локанатха Дас Госвами принимал ванны, где он ходил в туалет, и он также начал чистить это место, почистил его. And Lokanath began to notice that
something's happening. Somebody's coming to my ashram. Somebody's coming to my place, and somebody's cleaning everything. И со временем Алаканта Госвами начал замечать, что кто-то тайно добирается в его ашрам и прибирается в тех местах, где он так или иначе находится. Кто-то совершает какую-то деятельность во всех этих. So one day Alakanath hid and he saw Narottam coming there to clean everything. He hid himself, so he couldn't see. And he waited, and then he saw Narottam come there, and he began to clean everything. И как-то раз Алаканта Госвами, он спрятался специально, чтобы посмотреть, кто приходит. И когда он это сделал, он увидел, что Нарадама Дас Такур приходит и убирается в его жилище, в его ашраме. So then Алаканата said to him, "What are you doing? Why are you doing this?" И он сказал ему, что ты делаешь? Зачем ты там все делаешь? Чем ты занимаешься этим всем? And he said, "No, Krishna told me you have to be my spiritual master. I cannot take initiation from anybody else." И он сказал ему, помилуй, Кришна сказал мне, что именно ты должен быть моим духовным учителем, и я не могу принять кого-либо другого. So finally, Alakanath said, "Well, all right, but first you have to chant the holy name. After some time, we will have initiation." И тогда Алаканта Госвами смилостивился и сказал ему, "Хорошо, я дам тебе инициацию, но сначала ты должен начать повторять святые имена, а затем мы посмотрим." So on an auspicious day, Alakanath Swami initiated Narottam Das Thakur. И в один из благоприятных дней Алаканата Госвами инициировал, дал посвящение Нарадама Дас Такура. But Alakanath Goswami declared that no more disciples, that's it. Но при этом он заявил, никаких больше учеников, все, первый и последний. Alakanath Goswami took only one disciple, but a very great disciple. И поэтому у Алаканата Госвами есть только один последователь, один ученик, но зато такой великий. So then Narottam Das Thakur was studying in the Gurukula, and after some time, Jiva Goswami sent him along with Srinivasacharya and Shamananda Pandit. He sent them to preach, to go back to Bengal to preach. И затем вместе с Шринивасом Ачарьей и Шамананда Пандитом после некоторого времени обучения в этой Гурукуле Джива Госвами отправил их to Bengal, в Бенгалию проповедовать. Narottam Das Thakur went back to Bangladesh and he preached there and made many, many thousands of disciples in Bangladesh. И Narottam Das Thakur, он вернулся, он приехал в Бангладеш и начал там очень активно проповедовать, и у него было огромное количество последователей в этом месте. And there's a very special, he had a very special pastime in departing from the world. И у него были очень интересные игры, как он уходил из этого мира. He was bathing in the Padma River. Padma River means actually the Ganges. Padma is the name of the Ganga when it flows in Bangladesh. И в Бангладеше есть река, которая по факту является Гангой, но там ее называют рекой по имени Падма. И Нарадама Дас Такур принимал там омовение. So while he was bathing in the Padma River, his body turned into milk. И когда он принимал омовение в реке Падме, его тело начало просто превращаться в молоко. He took samadhi, milk samadhi. И он вошел в такое молочное самадхи. And his disciples were with him at the time when his body turned to milk. И когда его тело начало превращаться в молоко, в то время вокруг него были его последователи и ученики. And they collected that milk and put it in samadhi. И они собрали это молоко и поместили его в самадхи. So he was a very great devotee. И он был очень великим преданным. And he wrote many wonderful songs about the past, about Chaitanya Mahaprabhu and Radha and Krishna. И он написал огромное количество удивительных песен, прекрасных песен о Господе Чайтанья Махапрабху и о Радхе и Кришне. So he prayed first to Lord Chaitanya that I'm a very fallen soul, please deliver me. И как мы уже сказали, в этом баджане он сначала молится Господу Чайтанье с просьбой, пожалуйста, я очень падшая душа, освободи меня. Then he prayed to Lord Nityananda that you are always joyful, full of spiritual bliss.
И затем он начинает обращаться к Господу Нитянанде, он говорит, что ты всегда блаженен, ты являешь собой святочие духовного блаженства. But I am very sad, so you please be merciful to me, make me happy. Но он говорит, но я очень опечален, пожалуйста, будь милостив ко мне и сделай таким образом меня счастливым. Ха-ха, Прабху Нитянанда, Премананда, Суки. Joyful, Suki means happy. Lord Nityananda is very joyful. Господь Нитянанда очень милостивый, Суки обозначает счастье. But he said, I am dukhi, I am unhappy, I'm sad. Please make me happy. Но я духи, я несчастен, пожалуйста, сделай меня счастливым. Then he prays to Advaita Acharya. И затем он обращается к Адвайте Ачарье. Dayakoro Sitapati Advaita Gosai. He addresses Advaita by his wife. His wife was called Sita Thakurani. She was also a great devotee. И он обращается к Адвайте Ачарье, называя его супругой Ситы. Tava Kripa Boli Pai Chaitanya Nityai. If you are merciful to me, Advaita Acharya, then certainly I will get the mercy of Lord Chaitanya and Lord Nityananda. И он говорит ему во всех стихах, что Адвайта Ачарья, если ты будешь милостив ко мне, тогда я получу милость Господа Чайтаньи и Господа Нитянанды. So he shows it not to approach Lord Chaitanya directly, but go through the devotees. Get the mercy of Advaita Acharya, and then you will get the mercy of Chaitanya and Nityananda. Таким образом, он обращается к Господу Чайтанье за его милостью не напрямую, но через преданных. Таким образом, если мы получим милость Адвайта Ачарьи, то посредством него мы можем получить милость Господа Чайтанье и Господа Нитянанды. Then he prays to some of the different associates of Lord Chaitanya. И затем он обращается к еще некоторым спутникам Господа Чайтанья Махапрабху. Says, ha-ha, Swarupa. Swarupa means Swarup Damodar Goswami, who was one of this, he was one of the very intimate associates of Lord Chaitanya. Эти первые строчки, ha-ha, Swarupa, они обозначают, что Наратам Дас Такур обращается к Сварупе Дамодаре, который был очень близким спутником Господа Чайтанья. He was like Lord Chaitanya's secretary. Он был настолько близок к нему, что его считали как секретарем Господа Чайтанья. Before you could meet Lord Chaitanya, you had to get approval from Swarup Damodar. И все это происходило таким образом, что перед тем, как встретиться с Господом Чайтаньем, мы должны были получить, так сказать, подтверждение, разрешение от Сварупа Дамодара. Just like you want to see Srila Prabhupada, you'd have to get permission from his secretary, Kamakrishna Goswami, or someone like that. Так же было и с Шрилой Прабхупадой, по такой же системе. Если вы хотели его увидеть, то вы должны были получить разрешение от Камакришны Госвами или от какого-либо другого преданного, кто на тот момент исполнял его обязанности. So then he mentions, Swarupa Sanatan, Sanatan Goswami, Swarup Sanatan, Bhattaragna, Aha Swarupa Sanatan, Rupa Raghunatha, Bhatta Yuga Shri Jiva, Prabhu Lokanatha. Prabhu Lokanatha. So Lokanatha, we mentioned, that's the spiritual master of Narottam Das. И он также упоминает здесь своего духовного учителя, Локанатха Даса Госвами. And Rupa Raghunatha, they are also the Goswamis of Vrindavan. И остальные Госвами Вриндавана, Рупа и Рагунатха. And Jiva Goswami, the younger brother, the cousin brother of Rupa and Sanatan. И Jiva Goswami, который был двоюродным братом Рупы и Санатана. Jiva was like the nephew actually. Rupa and Sanatan were their uncle, was the uncles of Jiva. Точнее, Jiva Goswami был как племянник Рупы и Санатана Госвами. Jiva Goswami was the son of Anupama. Jiva Goswami was son of Anupama. And Anupama left the body. He left the body, and Rupa and Sanatan had come to Vrindavan without him. И он оставил свое тело, и Рупа и Санатана пришли в Вриндаван. They left Vrindavan. So Jiva took shelter of his two uncles, Rupa and Sanatan. И таким образом Jiva Goswami, который был
его сыном, он принял прибежище и опеку у группы Гиснатана Вриндавана. And then in the final verse it says, Dayakora Shri Acharya Prabhu Srinivas Ramachandra Sangamaji Naratamadas. He's mentioning Srinivas Acharya, which I said, Naratama had gone to Vrindavan, and his classmate in his studies in Vrindavan, one of them was Srinivas Acharya. И когда Наратама Дас Такур, он отправился в Вриндаван, в этой Гурукуле, одним из его одноклассников был Шринивас Ачарья. And Рамачандра Кавирадж, he was one of the intimate friends of Наратама Дас Такур. Рамачандра Сангамаджи Наратамадас. So Рамачандра, that's Рамачандра Кавирадж. И Рамачандра Кавирадж был одним из его близких друзей также. And he used to associate together with Наратама. И они много времени проводили вместе, у них было постоянное общение. And together they would discuss pastimes of Krishna. И они вместе обсуждали игры Кришны. So the Prabhupada explains to us the essence of this song is that we should always desire the association of devotees. И Прабхупада объясняет, что основной смысл, суть этой песни, этого баджана в том, что мы всегда должны искать общество преданных, общение вместе с ними. We want to appreciate the importance of having association with devotees. И мы должны очень ценить возможность общения вместе с преданными. Шрила Прабхупада used to say 98% of our progress in Krishna consciousness depends on association. И Шрила Прабхупада не раз повторял, что 98% успеха в нашем движении сознания Кришны, в нашем духовном развитии зависит от общения с преданными. We'll just sing one more song for 5 minutes. И мы еще споем одну песню на 5 минут. Should they have the Facebook? Пожалуйста, еще раз песенки раздайте. Яшумати Нандана. Яшумати Нандана. Шринам Киртан. Шринам Киртан. By Bhaktivinoda Thakur. Шринам Киртан. Сингс Киртан. Yasomate nandana prajaparana kara okularam jatna kana Yasomate nandana Thank you.
Shukinchana,
всегда выполняю свой долг. Комментарий. В Ведах Верховный Господь описан следующим образом. Там Ишваранам Парамам Махешварам, там Деватанам Парамам Чадайватам, Патим Патинам Парамам Парастат, Видама Девам Бувенешам Идьяям, Натасья Кареям Карана Чавихьяте, Натам самаш чибья бикаш чадрищяте, парасья шактир видхайма шуяте, свабхали каджана вале крияча. Верховный Господь, Владыка всех владык, величайший среди правителей всех планет. Каждый находится у Него в подчинении. Каким бы могуществом ни обладали живые существа, они получают Его от Верховного Господа. Никто из них не является независимым повелителем. Господь, которому поклоняются все полубоги, Верховный Повелитель, а все остальные повелители подвластны Ему. Он выше всех правителей этого мира и достоин всеобщего поклонения. Никто не может превзойти Верховного Господа высшую причину всех причин. Тело Господа не похоже на тело обыкновенного существа. Его тело не отлично от его души. Он абсолютен, и все его чувства духовны. Каждый из его органов чувств может выполнять функции любого другого органа. Поэтому на свете нет никого равного ему или более великого, чем он. Его энергия бесконечна и многообразна. Поэтому все его деяния держатся сами собой естественным образом. Все это Сутара Упанишат 6.7-8. Бог, Верховная Личность, в полной мере обладает всеми совершенствами, являющимися абсолютной реальностью. Поэтому у него нет никаких обязанностей. Тот, кто стремится к плодам своего труда, должен выполнять определенные обязанности. Но у того, кто не желает ничего во всех трех мирах, не может быть обязанностей. И все же Господь Кришна участвовал в битве на Курукшетре, как предводитель кшатриев, поскольку долг кшатриев защищает тех, кто оказался в беде. Хотя Господь стоит выше всех предписаний шастр, Он никогда не нарушает их. Wow.
Shri Advaita Gadadhara, Shri Vasadeva.